Вежливость – это прежде всего проявление человеческого отношения ко всем людям, будь это работа, дом, общественные места. Именно об отношениях в обществе, а не равнодушии, о помощи людям с ограниченными возможностями в рамках акции «Спасибо без слов» ребятам из гимназии говорили представители социальных служб, работники ЗАГСа, священнослужители. Мы хотим показать, как важно в наше сложное время быть вежливыми, как трудно соблюсти вежливость обычным людям и тем более людям с ограниченными способностями. Вежливость дает возможность достойно выйти из любой ситуации, дает умение держать себя в руках, освобождает от хамства и грубости. Мостиком, если образно выразиться, между слабослышащими и обычными людьми является сурдопереводчик. Сурдопереводчик – это специалист по переводу устной речи на язык жестов и наоборот. Его задача – помочь неслышащим людям в повседневной жизни. На встрече присутствовала Людмила Сафонкина, профессиональный сурдопереводчик. Она рассказала ребятам, в чем состоит ее работа. Я должна перевести то, что сказала представитель, но она иногда сложными словами говорит. Значит, мне надо эти слова еще перевести более доступные для глухого человека. Получается тройной у меня перевод. И я еще должна понять то, что мне глухой человек говорит, и перевести уже нормальным языком представителю. Вот такая работа сурдопереводчика. Конечно, современные технологии значительно облегчают жизнь слабослышащим людям. Вызвать врача, сообщить о своих проблемах теперь можно по интернету или с помощью СМС. Слабослышащие, приходящие на прием в городское отделение соцзащиты, могут пообщаться со специалистом по видеотелефону. Его работу продемонстрировал гимназистам сотрудник отдела. Перед экраном сидит слабослышащий человек, на другом конце сурдопереводчик. И в режиме онлайн они общаются, решают необходимые вопросы. Нужно повернуть экран, а то голова видна, повернуть. Вот так? Вот уже хорошо видно, хорошо. Меня как видно? Хорошо. Какие вопросы есть? Очень хорошая акция, потому что действительно к этим людям надо быть внимательным. Тем более в современном мире, когда у нас инвалиды почему-то сидят дома, они боятся выходить, потому что вот как-то на Западе относятся очень хорошо к таким людям, а у нас, к сожалению, так очень негативно. Слабослышащие люди нуждаются в помощи, и мы, люди, способные слышать, должны быть очень тактичными по отношению к ним. Главное помнить, они такие же, как и мы, порой не слышащие нас, но все прекрасно понимающие и без слов. Вы знаете, вот мы живем в таком мире, очень, наверное, сложном сейчас вот в наше время, да, где какую-то доброту, какую-то вежливость, какое-то вот хорошее, доброе отношение к людям очень трудно проявить. И поэтому сегодня мы вместе с нашим отделом ЗАГС и с гимназией провели вот такое совместное мероприятие, пригласили на него гимназистов, показали им сегодня на примере, как можно относиться к людям, в частности, к слабослышащим. И вы знаете, вот я такое вот давно-давно знаю выражение, оно, конечно, касается женщин, но его можно было бы впоследствии перефразировать. Доброта не какая-то блажь, доброта не какая-то малость. Если в женщине есть доброта, значит, женщина состоялась. А я бы это сказала применительно ко всем людям.